Скажи у меня, братцы, сегодня Иван тоскует. Да Мария купишь. Ну давай, прошу. Ишко Антонович, хлеб досолишь. Здравствуй. Будет ты здрав, коль не судишь. А я, Антоныч, думал, ты помер давно. Сперва ты помри, а потом уж я. Я вам не помешаю? Нет. Хотел вас спросить. А вы как человек благородный и грамотный должны знать про Наполеона. Он не родня тому, что к нам в 12-м году пришел. Родня. А какой же он, говорят, президент? Народ избрал его президент. Вот еще императором станет. Опять наберет солдат и к нам пожалует. Все может быть. Ну что, грамотный, что ли? Грамотный. Читает тут, где что перепадет. Давайте 3 копейки. Чаю добуду. Пьете чай-то? Я пью. Вот возьмите. Сейчас. Не знаешь. А дай кусок. Марин, вы Петрова-то не приезжайте. Почему? Разбойник. Душегуб, каких свет не видела. Ему человека-то резать, раз плюнул. Дитя малое не пожалеет. Мне показался он добрый человек. Добрый. Мы туда все добрые. Нам туда всем семивершкового гвоздя в рот не клади. Откусят. Бывайте, барин. А вот. Спасибо. Только вы чайку попейте. Благодарствуем. Подтянись, не растягивайся. А вот и Газин явился. Да, видать, крепко пьян. Позвольте спросить, а вы с каких доходов чаи здесь распиваете, а? Стало быть, у вас деньги есть? А? Вы в каторгу пришли чаи распивать, да? Тоже мне баре нашли чаи здесь распивать? Я кого спрашиваю? Холодеешь что-то, Газин. Дядя, вино украли! Холодись, Газин. Ну, спас тебя Бог, Федор Михайлович. Эй, те! А ну шепче давай! Шепче! Шепче! Станет огонь день и ночь, а мой милый
Ну вот сегодня пришли, а вас Митькой звали. На смотри, Вули, а то бы неизменно были приличия. Как же мама поверили. Вчера все ваши приходили. А кто да кто? Марьяшка приходила, Хаврошка приходила, Чекунда была. Акимыч, а что, неужели... Хлопное дело. Охотников маловато. К примеру, вот если выпить, таких куды больше. А тут ведь надо и время, и место назначить, договориться, условиться. Ой, и конвойных ведь надо склонить. А за деньги. Да. Тут 5 копеек серебром маловато. С вами мы давно не виделись. Что-то вы похудели. Это я раньше толстая была, а сейчас как будто иголку проглотила. Дело, что теперь в закрытую дверь пройдет. Ну, покажи-ка. Ой, давайте я вам перевяжу. Барин, пойдем со мной, а? Я тебя так любить буду и думать обо всем забудешь. Пойдем, пойдем со мной. Тебя как зовут? Лизой? Здешняя. Нет, Откуда? из Риги. Немка. Русская. А здесь давно? Где? В доме. 2 недели. Довольно, барин. Утро скоро. Федор Михайлович, нет, этого нельзя. Я прошу вас, этого нельзя. Я люблю одну женщину. Нежную, величественную, гордую, жестокую. Но она меня не любит, понимаешь? Ты мне нужна только для того, чтобы воображение мое в постыдной похоти ярче рисовало ее черты. Тебе ясно это? Ясно. Но ведь не всякая же могла бы вам послужить для этого. Что вы так возмечтаете о благородной красавице. Вам ведь и девушка нужна, примиленькая. Хотя бы из панели. Правда ведь? Правда то, что полюбить можно женщину, только которой трудно добиться. Нельзя же полюбить существо, которое принадлежит всем и каждому. Ну, это просто не, это неестественно уже, это какой-то разврат уже. Это низость. Какой глупый барин. Ну что же, я чурка бесчувственная. И не вижу, когда меня хвалят или любят. Да ты что, ты что? Ты не понимаешь, что я тебя только что оскорбил и унизил страшно. Я и себя тоже унизил. Наверное, больной. Здоровые мужчины мне еще так не говорили. Давай. Я тебя так любить буду. Ты думать забудешь о своей красавице. Не надо ни о ком думать. Ты просто люби меня и все. Как зовут-то тебя? Я ему... Ты кто? Да я-то, брат, пока еще человек. А ты-то кто?
начали бить. 2 часа прожил на кулаках, сукин сын. Да иди ты! Крепок! А? То-то ухи-то у тебя торчком стоят. А вы что не спите, Федор Михайлович? Ну, чай не хочешь? Я остыл еще. Ой, благодарствуем. Хороший чай. Петров, я у тебя давно спросить хотел. Ты когда первое преступление совершил? Наверное, по малолетству? Совершал я преступление. А за что во строк попал? По ошибке? Да нет, не по ошибке. Первое несчастье со мной случилось мне тогда только 15 годков исполнилось. Несчастье? Несчастье. Петров, я вот давно хотел предложить тебе. Ты мне помогаешь все время. Вот возьми 10 копеек. Да ладно, погоди, это я... Извини, я не хотел обидеть тебя, не хотел. Ах, обидеть. Да меня обидеть-то нельзя. Меня столько разов обижали, добили, что я теперь за несправедливость я и зарезать могу. Был я мальчик. А был я мальчик. Веселился. И я вел свой капитан. Ага. А говорят, у нас не берут. Да кто бежал-то? Тебе что ли Отвезло! Народ мудрый. Ага. И злое! Ах ты, дядя злое! А ты и рад на этом, а? Ай, рад! Вот попарились, так попарились. Ничего не найдут. Никого не поймают. Je ne vous dérange pas? Non. J'ai une question. Étant qu'aristocrate éclairé, vous devez savoir pour Napoléon. Ce serait pas lui qui est venu chez nous en 1812. Si. Et quel président est-il? Le peuple l'a élu, alors il est président. Il deviendra peut-être empereur. Il va encore rassembler des soldats et venir chez nous. Tout est possible. Vous avez de l'instruction? Oui, ici je lis ce que je trouve. Donnez-moi 3 kopecks. Je vais chercher du thé. Vous en buvez? Oui. Tenez, je reviens. Monsieur, vous ne devriez pas être gentil avec Petrova. Pourquoi? C'est un bandit. Un assassin sans foi ni loi. Il égorge les gens comme il cracherait en l'air. Il n'épargnerait même pas un gosse. Il m'a fait l'effet d'être bon. Bon, on est tous des bons gars ici. Si tu te mets un clou dans la bouche, il se trouvera toujours quelqu'un pour venir le dévorer. Faites attention. Et voilà. Merci. Prenez aussi du thé.
Je vous remercie. Resserrez les rangs. Ne vous dispersez pas. Tiens, voilà Gazine. Il a l'air complètement saoul. Puis-je vous poser une question? D'où tenez-vous les revenus qui vous permettent d'acheter du thé? Ça veut dire que vous avez de l'argent. Vous êtes venu au bagne pour boire le thé? Moi aussi, je vais trouver du bowling pour m'inviter à boire le thé. Je te parle. Calme-toi. Calme-toi un peu, Gazine. Gazine, on a volé ton vin. Calme-toi. Dieu t'a sauvé, Fyodor Mikhailovitch. Toi, là-bas, remets-toi vite au travail. Vite. Pleure, pleure le petit pigeon gris. Il pleure la nuit et le jour. Et mon bon petit ami s'en est allé pour toujours. Donnez-moi un petit pain. Pourquoi vous n'êtes pas venu hier? Aujourd'hui, nous sommes venus, et hier, c'est vous qui aviez décampé. On nous a obligés, sinon on serait resté pour vous voir. Vous pensez qu'on va vous croire? Hier, tous vos amis sont venus. Qui donc? Mariashka, Havroshka, Chikunda. Akim Akimovitch, quoi donc? Est-il possible que... Ah oui, mais c'est compliqué. Il y a peu de clients. Pour boire, il y a plus d'amateurs. Il faut trouver le temps et l'endroit, se mettre d'accord, s'arranger, et il faut soudoyer l'escorte, ce qui coûte cher. 5 kopecks d'argent n'y suffisent pas. On ne vous a pas vu depuis longtemps. Vous avez maigri. J'étais grasse, mais maintenant, on dirait que j'ai avalé une guille. Elle va pouvoir passer par une porte fermée. Fais voir. Je vais vous faire un bandage. Monsieur, viens avec moi. Je vais tellement t'aimer. Tu oublieras tout. Viens avec moi. Comment t'appelles-tu? Lise. Tu es d'ici? Non. D'où es-tu? Doriga. Tu es allemande? Russe. Tu es là depuis longtemps? Où? Dans la maison. 2 semaines. Ça suffit, monsieur. Le matin arrive. Fyodor Mikhailovitch, il ne faut pas. J'aime une jeune fille, tendre, sublime, fière, cruelle, et qui ne m'aime pas, tu comprends? Tu ne me sers qu'à enflammer mon imagination.
pour que j'ai l'impression de la voir. C'est clair? Ah oui, la première venue ne pourrait pas servir à ça. Pourquoi perdre du temps à rêver à votre belle? Là, vous avez besoin d'une fille gentille, même si elle fait le trottoir, pas vrai? On ne peut pas aimer une créature qui se donne à n'importe qui. C'est contre nature. Dépravé et vil. Quel stupide monsieur! Vous croyez que je suis une bûche insensible? Que je ne comprends pas quand on me complimente ou qu'on m'aime? Que dis-tu? Tu ne comprends pas que je t'ai mal parlé, que je t'ai humilié et que je me suis humilié aussi. Vous devez être malade. Aucun homme en bonne santé ne m'a jamais dit ça. Allez, je vais tellement t'aimer, tu en oublieras ta belle. Ne pense à rien, contente-toi de m'aimer. Comment tu t'appelles? Féodor. Je lui dis, t'es qui, toi? Pour l'instant, je suis encore un homme, et toi? On l'a roué de coups. Il a tenu 2 heures, le fils de pute. Sans blague, c'est du costaud. T'as les oreilles qui pointent. Vous ne dormez pas, Féodor Mikhailovitch? Tu veux du thé? Il est encore chaud. Je vous remercie, c'est bon. Petrov, j'ai une question. Quand tu as commis ton premier crime, tu étais tout jeune? Je n'ai pas commis de crime. Tu es au bagne par erreur? Non, ce n'est pas une erreur. Le premier malheur est arrivé quand j'avais tout juste 15 ans. Un malheur, c'est ça. Petrov, je voulais te le proposer depuis longtemps. Tu m'aides tout le temps. Prends ces 10 kopecks. C'est bon. Attends, excusez-moi, je ne voulais pas t'offenser. M'offenser? Personne ne peut plus m'offenser. Tant on m'a offensé et battu. Et maintenant, je peux égorger n'importe qui pour une injustice. J'ai été un petit garçon qui s'amusait. J'ai été un petit garçon. Mes frères, Arlov s'est évadé. On dit pourtant que c'est impossible. Qui s'est évadé? Le vénard. Je parie que les bons gens vont le rattraper. Et tu t'en réjouis? Oui.
quel bon bain on a pris. Ils ne trouveront rien, ils n'attraperont personne.